парни. Это война, и она захлестывает нас выше макушки. Не нравится мне все это, сэр. Но сегодня мы собрались по другому поводу. Эти засранцы нападают на людей на моей территории. Нам надо выяснить, где они расположились. Не получится! Вы не поверите, но все обстоит ровно наоборот. Не понял, сэр. У меня есть другие люди. Он может кое-что знать.